я схожу с ума. Но мне кажется, наш город заговорил. Точнее сказать, он всегда говорил. Просто я только недавно его услышал. Хотя, если подумать, ведь не зря все мы празднуем День города. А это такой же день рождения, как и у каждого человека. Не зря же все говорят, город спит, город просыпается, город радуется. А это тоже живое существо, такое же, как мы. У него тоже есть чувства и эмоции, и вчера я слышал, как он плакал. Он показал мне, из-за чего. Самое ужасное в том, что никто не хочет слышать его слезы и видеть то, из-за чего он рыдает. А ведь это мы довели его. Мы, как плохие хозяева, выкинувшие из дому собаку, потом встречаем ее на улицу, делаем вид, что не замечаем ее. Кажется, он снова говорит. после тысячи миль. и топливные инжекторы, которые взрываются, и люди сгорают заживо. Короче, это бред. Санёк, ты не понимаешь. Навык, вот, почитай тогда может поможешь. И чё здесь? Здесь мои наблюдения. Дашу Тому потом почитать. Я уже целый месяц слышу, как он говорит. Точнее, он уже не говорит, а плачет, как маленький ребенок. Он страдает из-за мусора, гопников и шлюх, которые как язва разъедают его тело. И с каждым днем его голос становится тише. Ему уже тяжело дышать испорченным воздухом. Он умирает. И самое страшное в том, что я почти ничем не могу ему помочь. Возможно, если о его проблемах узнает больше людей, мы сможем что-нибудь сделать. Я на это надеюсь. Ведь это мы довели его до полусмерти своими делами, а теперь убиваем своим бездействием. Хорошо, хорошо. Ну, привет. На, перевел, просил тебе передать. А что это? Почитаешь, как он назвал его. В смысле? Почитаю все, поймешь, все, я скоро зайдет. Да. Ну ладно. Не, давай быстрее расскажи, что ты там хотел. Ты прочитал? Да. Ну и? Что, ну и? Теперь я точно понимаю, что ты бред несешь. Значит, ты не видишь? Да, не вижу и не понимаю, что ты видишь. Но зачем же тебе тогда глаза, если ты не хочешь видеть? Значит, я просто не хочу видеть. Ладно, давай я тебе кое-что покажу, если ты после этого не поймешь, что я тебя отстану. что город разлагается по частям. Здесь он уже молчит. Здесь он уже умер. Короче, интерес, я на ⁇ этот Я пошел домой. Алло. Да, привет. Нет, не знаю. Так он же к тебе пошел. Да, но он уже ушел где-то час назад. Да, хорошо. Неужели ты не видишь, что город предлагается по сестям? Здесь он уже молчит. Здесь он уже умный. Король, король. Я заел. Я пошел. Зачем же тебе так хотел? Зачем Куда ты знаешь? Зайди, я все расскажу. Это город наказал его за то, что он не видел. Какой город? Все, я не хочу это слышать. Хочешь слышать, больше не услышишь. Ну хорошо, так лучше. Хочешь слышать, будешь, будешь, будешь. Ну, хорошо, хорошо, так лучше. Неужели ты уже не видишь, ли, что видишь? Город, город разлагается по частям? Здесь, он, здесь, уже молчит. Молчит. здесь он, он уже молчит, молчит. здесь он здесь уже Короче, короче, короче. Я, Я пошел, пошел. Ну зачем что тебе так сказать? хочешь хочет слышать, будешь не слышит. Так он же к тебе пошел, пошел. Да, но ну, он да, уже ну, ушел, да, ушел где-то час да, да, хорошо. Город и начало. Он совсем не хотел, чтобы так получилось. Но мне надоело. Они не хотят видеть. Они не хотят слышать. А мне надоело говорить.